Всем привет, ребята! Вы на канале Маша и Хомяк. И сегодня последний день в Москве. И этот день вы проведете вместе со мной. Так что погнали! Итак, у нас уже утро. Я сейчас проснулась, пойду позавтракаю чем-нибудь. И буду собираться дальше на море. Ура! На море! Я, конечно, неплохо спала. Не знаю почему. Просто не выспалась. А спать больше не хочется. Так что вот так. Итак, ребята, я последний раз вышла погулять с Мариной. Она сейчас играет в теннис. Я сейчас к ней присоединюсь. Марина у нас профессионал в теннисе. Сейчас покажу пару. Марин, покажи пару накатиков моим подписчикам. Пару накатов? Ну, пару приемчиков. Можно сделать. Так, это что было? Ты объясняй. Только дурак. Ух. Это что, Марин, было сейчас? Танспин, накат. Мам, дай мне ракетку, я хочу сделать топ-спин. Фрита, когда Нет. В Шереметьево можно и так, и так. Марина покажет сейчас танспин слева или справа? Топ-спин, Маша, и справа. Но это был не топ-спин, это был какой-то вот такой вот. Топориком. А вы топориком играете или? Играем. Боже. Вот профессионал в теннисе. Какой год ты занимаешься? Мам, какой год я играю? Какой год он После занимается? третий, полностью четвертая половина, потому что потом нам сели на этот сам. В общем, Марина занимается 2 года полных. Ой. Да. Это свечка? Ну, только низкая. Свечка это получается, когда вот так. Мяч вот так вот летит, и ты вот так вот. А. Типа тушишь. Да. Это что такое? Ой, это. Мам, такое, что вот так вот никто не подает. А там груша была какая-то. Так даже Глеб не поддает. Хотя он на все способен. Марина, идет видеосъемка. Пальцами. Так, ладно, Нате, играйте. Ну нет, давай еще. Сейчас. Пальцами вы, получается, играйте этой ракетой. Ну извините, у меня одна свобода. По пальцам ударяем. Ну, Марин. Ну, в общем, Марин, покажи какой-нибудь танспин. Топ-спин. Это что было? Берется. А что это было? А что ты играть не умеешь? А что это было? Марин, что вот это было? Как это Константин Сергеевич называет сложнючка? Сложнючка. Константин Сергеевич это учитель Марины. Тренер. Тренер, если Чтобы еще подать. кто не знал. Так, сейчас. Ладно, Марин, дай эту штуку. Итак, ребята, в общем, мы поиграли. И сейчас мы едем в Бургер Кинг. Вот Марина. Марина тут. Вот. Марина, иди сюда, скажи пару слов. Что ты будешь кушать? Я не знаю. Тебя сейчас съем. Сейчас. Нет. Вот. Ты сама хотела кошек покормить. Покормим. Тебя на корм пустим. Угу. Тебя. Я не аппетитная. Я тоже. Это стреляет. А, ребята, кстати, я вам вчера не показывала, но вот. У меня наконец-то появился мерч Dream Team House. Да, это еще не весь мерч, который я хотела себе. Остальной мерч я закажу попозже. Ага, она еще хотела татуировку сделать. Dream Team Love.
Нет, не хотела вообще-то. Вообще-то не Или хотела. на зубах написать Dream Team. Интересно, такое возможно? Ладно. На зубах написать? Ребят, А можно на зубах татуировку сделать? да, можно. Я хочу. И на языке можно. Не, на языке не хочу. Э, Удобно. Ладно, ребят, когда я буду, когда мы будем уже в Бургер Кинге, я к вам... Итак, мы уже в Бургер Кинге, я взял себе Липтон. Ты чего? Мы взяли картошку и много еще всего. В общем, мы кушаем. Всем, кто сейчас кушает, приятного аппетита. Все, мы прощаемся с Мариной. Раз, два, три, четыре. Они должны приехать. Я зачем понимаю? Марина, выбрасывай эту веревку. Итак, ребята, мы попрощались с Мариной. И сейчас мы будем собираться уже. И мне надо в Сбербанк съездить, там деньги снять. И завтра утром уже выезжаем. Рано утром. Мне надо будет собрать сейчас вещи, кое-какие выложить. Я затлок на канал. И все. А, еще не сказал, куда мы летим. Мы летим в Абхазию, в Гагры. Поэтому вот так. Фух. Уже очень жду. Юля, там. Давай. Я куда-то залезла. Да, тебя как, спереди, задом? Ой, обхватывайся. Юля, будешь? Давай, пока на спина не упала. Ее в этой... да, в этой больнице. Давай. У меня-то, да, я же вызвала... Пьем по селу. Ребята, всем привет еще раз. В общем, мы гуляли сейчас с Юлей, как вы видели. Потом к нам присоединилась девочка, это Катя, кто не знал. И мы вместе погуляли, попрощались. Немножко грустно, потому что почти месяц я буду без них. Да, я уезжаю сначала на 2 недели в Абхазию, потом в лагерь. И в лагере мы будем с Машкой. Ребята, в общем, у нас время полпервого. Я сейчас иду мыться. Потом буду лягу спать буквально 2 часика, чтобы немножко перезагрузиться, восстановиться. И кому понравился этот влог, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А мне его еще надо смонтировать и выложить. Ну, выложу я его в аэропорту, скорее всего. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал и увидимся на новых роликах. Пока-пока.